А сейчас я вам покажу, как отрезать кусочек хлеба. Берем хлеб, берем нож, хлеб фиксируем в руке и слегка прижимаем его к досточке. Берем нож. Чем хорош этот способ? Тем, что мы можем сами регулировать толщину кусочка, который нам нужен. Ну, допустим, я отрежу вот такой. Теперь что делаем? Прижимаем слегка нож к хлебу, нажимаем его вниз и подаем вперед. Раз, два, три. И вот такими движениями отрезаем хлеб. Есть кусочек отрезан. И можем дальше с ним делать все, что мы хотим с ним сделать.